Добрый день, добрый вечер, доброго времени суток, мои дорогие. С вами я, Амира, и мой канал Амира Таро. Приветствую вас всех у себя на канале. Благодарю вас за донаты, за подарочки, за добрые теплые слова в адрес моего канала. Благодарю вас за обратную связь, за теплое общение. Благодарю. И вуаля. На сцену выходит розовая змеечка, зеленая змеечка, фиолетовая змеечка. И давайте посмотрим карта дня. Хочу сегодня на 3 что-то колодах я посмотреть. Возможно, даже для каждого пойдет своя колода. Давайте так сделаю. Для каждой змеечки сегодня свою колоду. Что сегодня гремит, что сегодня стучит, что на нашем пороге сегодня стоит, мои дорогие. Давайте мы посмотрим. Так. Для розовых змеечек пойдет у нас безумная луна, кажется. Нет, оракул полнолуния. Похожи они. Оракул полнолуния пойдет у нас. Для зеленой змеечки я взяла колоду царя Соломона. Потом для всех из колоды царя Соломона возьму. Сейчас, мои дорогие. Потом из колоды царя Соломона возьму всем каждому по совету. Колода интересная, колода своеобразная. Ее надо уметь читать. Здесь и символы, и тут глифы. Колода очень сильная. Купила ее давно, но мы несколько раз всего ею пользовались. Пока что-то она как-то... Она специфичная очень. И знаете, у колоды даже самой есть характер. Ее прям надо обуздать. Так, для зелененькой змеечки. И второй зеленой ведьмы пойдет для фиолетовой. Что гремит, что стучит, что сегодня у нас на пороге с вами стоит. Нужно знать, понимать, что происходит в пространстве. И это прекрасно и чудесно, когда знаем, предупрежден, вооружен, как говорится. Так, начнем с розовой змеечки. Зелененький вас сюда, фиолетовый вас сюда. И давайте посмотрим, что гремит, что стучит, что сегодня на пороге стоит у розовых змеечек, моих дорогих и любимых. Фолиант, книга. Или на вас читают, или вы читаете. Слушайте, сегодня будут что делать? Опять сразу уже идет предупреждение. Розовый. На вас будут читать какие-то тайные знания, тайные книги, чтобы что? Чтобы сделать вам подселение. Священный жук, особое подселение. Здесь будут пытаться через демонологию, скорее всего, или через египетскую магию сделать вам подселение. Священный жук — это что такое? Это жук-скоробей. Это опять будут делать... Это будут, скорее всего, делать подселение на то, чтобы у вас финансового канала не было. Здесь будут пытаться вам сделать тайные знания опять какие-то открывать. Возможно, на рассвете, возможно, это уже было. Жук-скоробей — это ваша удача, это ваш финансовый канал. У кого-то через египетскую магию, у кого-то через демонологию будут лезть опять к вам. Не угомонятся никак, да, демоны их херачат, они не успокоятся. Так, сейчас, мои дорогие воины, измученное сердце. Мужчина здесь, мужчина злой, мужчина как собака бешеный. У мужчины, видите, даже руки в кулаках, да, он себя мнит воином, у воина, у этого вашего, он колдуну может быть, разбитое сердце. Воину, у него разбитое сердце, у него больное сердце. Ему хочется расцвету, ему хочется жить долго и счастливо. Здесь какой-то колдун, у которого сердце все в осколках, в шрамах. У
колдун, у которого больное сердце. Или человек может быть кем еще? Человек может быть колдуном, человек может быть адвокатом, нотариусом, человек может быть, ну кто железом у нас занимается, да? Мог быть военным, врачом, айтишником. Или все помаленьку. Знаете, вот как-то мне тут хочется сказать, что у этого человека всего помаленьку, всех знаний. Не доучившийся какой-то врач, да, не закончил учебу. Или врач, которого выгнали. Здесь такое ощущение, что он знает всего помаленьку. У него разбитое сердце, но хочется расцвета, хочется посадить вас в клетку. Здесь утром опять будут делать, это утром будет. Маскарад будут вам опять устраивать. Возможно утром, возможно вечером. У кого-то с утра будут нападки, у кого-то вечером. Колдун долбаный, который, знаете, немножко врач, немножко военный, немножко то, немножко сё. Нахватался всего по чуть-чуть. У него больное сердце. Ему хочется рассвету и хочется закрыть вас в блоки. Чтоб сидели, не вякали. Слушайте, здесь будет опять нападение. Раболепие вас взять, подчинение, будут делать подселение, мои дорогие. Чтобы у вас новых дел не было. Маскарад будет вам устраивать. Здесь могут быть, знаете как, начнется с того, что у вас будет тяжелая голова, мне показывают. Тяжесть в голове, сначала туман, морок, да, зелье или снадобье. Какое-то, я не знаю, каким образом это он распыляет, да, как будто. Знаете, будет ощущение, как будто тяжелая голова стала. После этого начнется воздействие. Все новые дела вам перекрыть. Мужик злой, как бешеная собака. Это колдун. Как тебе еще человеку объяснить? У кого-то утром, на утру, у кого-то вечером. Он умирает, человек этот. У него сердце уже, видите, в трещинах. Он много лет на вашей энергии жил тут. У кого-то 7 лет, у кого-то 8 лет, а то и 9. Жил, процветал колдуняка на вашей энергии. А сейчас не получается. Как тебе объяснить? Тут у кого поганый род. Отвержение. Вы такого человека отвергли. Вы остались императрицей. Вот какой-то колдун к вам мог еще подкатывать с дружбой, с любовью. Мальчики, у вас такой друг, который к вам подкатывал. Он мог с другой стороны приехать. Человек типа знает все, но все он знает понемногу. На самом деле он колдун. В какой бы сфере ваш друг вот этот не работал, он колдун. У кого-то 8-9 лет, 7-8-9 лет мне показали, что сидит на ваших энергиях. Вы отвергли этого колдуна. У него поганый рот, у него, знаете как, рот откроет и мог вас доводить, ну, то есть сделать вам, как это, он даже с вами еще не в партнерстве, только мог, могли вы немножко повстречаться с ним, могли кто-то по телефону с ним пообщаться. И такой человек, то есть у него злые слова. Мог вам разбивать сердце. Сейчас у этого человека все сердце потрескано, он умирает, и он злой, как собака, бешеный ваш колдун. Здесь друг, который не успел, скорее всего, стать любовником. Вы поняли его суть, и вы его отвергли. Умирает он, захочет закрыть вас, заблокировать. Чтоб никаких новых дел у вас не было. Читать будет. Ну-ка, давайте смотреть. Через кого ты? Опять он что-то такое делает, как дурманит. Какие-то начитки. Есть у него мощные знания. Может быть, и через вавилонскую силу будет работать. Чернокнижье именно египетское. А ну-ка, давайте-ка. Через кого ты работаешь, сука, такой? Он подыхает. Талисман неуязвимости, зеркало Соломона. У него уже нету сейчас. Выпало, я спрашиваю, через что ты работаешь? Он через зеркала работает. Этот сука открывает портал и через зеркала работает. Зеркало сейчас перевернутое. Талисман неуязвимости. У него нету больше талисмана.
У него больше нет талисмана у этого мужика, и он работает через черные зеркала. Через зеркала, через поверхность. Он может вас видеть в интернете, еще где-то. Какой-то друг ваш, вы его знаете. Вот, хана ему. Ему срочно надо кольцо от глазных болезней. Здесь он вам порчи видит. Вот если вы тут ясновидцы, да, видите что? Он вам делает болезни глаз, чтобы вы не видели истинности вещей. Замыливает глаза каким-то образом, чтобы вы не понимали, откуда влияние, власть, сила, магическая книга. Туз мечей. Ну и мы с вами не промах. У нас есть власть, сила, магическая книга, которую я читала. Туз мечей. Будет отсечение. Мужик уже, у него нету тайных знаний. То есть у него зеркало его перевернутое. Да? И здесь он на глаза вам порчи делает. У кого-то слезы идут, у кого-то туман в глазах, мороки, заморачивает голову, через зеркала работал. Зеркало перевернулось, у него талисмана неуязвимости больше нет. Сердце разбитое, но попытку, сука, будет делать к вам подселиться. Нас туз мечей, наши знания. Ну, кто мои чистки делает? Это мои знания. То, что я серьезные очень знания открывала. Подписи планетарных духов 9 планет. С кем я как раз таки работала, когда вызывала. У нас защита мощная. Мои дорогие, здесь охеренно мощная колода. Будет лезть к вам, но у вас защита есть. Есть защита, но будет ощущение, что голова задурманенная. Мужика нету сейчас, он колдун. Он знает всего помаленьку. И айтишник, и какой-то недоученный врач, и тот, и сё, и пятый, десятый. Спрашиваю, что талисман для укрепления дружбы это и от отравления. И от отравления. Мужик странный какой-то. Вот здесь надо опасаться этого человека, чтобы он никого не подослал. Здесь отравление, понимаете, да? А он может быть вашим мужчиной, с которым вы живете? Злобный, капец, его сердце лопается от боли. Он подыхает, и у него нет больше талисмана. Будет подключаться к вам, но у нас стоят защиты. Его зеркала перевернуты, ему никто не дает. Здесь он по вашим глазам бьет. Здесь у вас с глаз может слезы течь. Здесь у вас какие-то, он порчи делал на ваши глаза. Ты можешь быть своим мужчиной? Справедливость, тупик. Мужик какой-то хочет загнать вас в тупик, загнать в закрытие, в блокировки, посадить. Нет, я не знаю, может быть, он и может быть вашим мужчиной, но тогда вы живете со своим врагом. Если это ваш мужик, то вы живете со своим врагом, от которого надо бежать. У него сейчас все заблокировано. Фемида ему заблокировала время, и у него тупик, он вообще никуда, куда бы он ни пошел, ничего не двигается. Мужик через зеркала будет подключки к вам сегодня делать. У кого-то на рассвете, у кого-то на закате. Будет тяжесть в голове, знаете, как будто голова тяжелая, я не знаю, свинцовая или какая. Через зеркала. Неуязвимости у него уже нет, он потерял свою защиту. У нас туз мечей, знания и 9 планет нам помогают. Чем закончится для вас это нападение, чем закончится для этого мужика? Здесь конкретная магия, каббалистическая, плюс вавилонская, плюс черная магия высшей степени. Чем закончится для этого мужика нападение на вас? Талисман для излечения печали. Чем закончится? Для него закончится умножающая печаль. То есть мужик будет в еще более глубокой печальке. То есть у него ничего не получится.
Вот здесь будет серьезное нападение. В какой-то момент, когда он будет начитки делать, вам может стать дурно и плохо. Как-то вот голова, как будто надутая, как шар. Вот мне говорят так. Чем это закончится для вас? Талисман от исцеления от паралича. Вызов умерших. Мертвые станут на защиту, руны встанут на защиту. От паралича. Вот этот мужик, кто был когда-то парализован, кто был в бездействии. Паралич это что? Остановка тоже во всех делах. А у кого-то, у кого была парализация, вы были недвижимы, бездвижимы, этот мужик на вас наводил даже паралич. Я таких девочек у себя знаю много. У кого-то вас могло покорежить, как это, покорежить на одну сторону, у кого-то вас могло полностью, в какой-то момент кто-то лежал. Вообще, мужик вам делал даже парализацию. В 13 году, возможно, 13 числа, 13 месяца. Нихера себе, кого он вызывал. Князья духов, министры легионы. То есть очень серьезную сущность когда-то вызывал. Которые просто вас перекосили, переховячили, когда вас Он вам когда-то делал парализацию. Этого человека вы где-то с 12-13 годов знаете. У кого-то, может быть, 13 месяцев знаете. У кого-то с 13 года. Какой-то друг подруги, через кого-то он вам знаком. Он колдун. Он помирает. Сегодня будут нападки. Вы исцелитесь от паралича, то есть он не сможет вас парализовать, ваше сознание. Здесь он как-то, я не знаю, через какую-то сущность он парализовывает ваше сознание. То есть делает подчинение воле, чтобы вы не сопротивлялись ему. И он вам дает какие-то установки, куда вам идти и что вам делать. А установки, конечно же, он будет делать вам какие? Такие, чтобы вы делали себе во вред. Потратили какие-то деньги, да, которые вам нужно бы отложить, чтобы они у вас был запас. Вы пойдете, будете тратиться. Парализацию мозга делает, чтобы взять ваш мозг в подчинение. Вы от этого освободились, кто делал крайнюю чистку, мои дорогие. Он не сможет на вас. 9 планет Ом Брахма Мурари, Трипурантакари, Бхана Шаша Пхумисута, Будхашча, Гурушча, Шукра Хашани, Раху Китава, Сарва Грахашанти, Карабхаванту. Конкретно здесь помогают духи 9 планет. У каждой из планет, которые здесь названы, да, Раху, Кету, Солнце, Луна, Марс, Меркурий, Юпитер, Венера, Сатурн. У каждой планеты есть свой дух. Вот здесь я работаю с этими всеми духами. У нас защита стоит. Кто делал крайнюю чистку, именно это я и делала. Да? Защиты поставили мы. И очистились. Здесь он вам парализацию мозга делает. Колдун, который подыхает, хочет загнать вас. У кого-то на рассвете будет, у кого-то на закате будет. Услышьте меня, когда будет у вас тяжелая голова, значит начинается на вас нападки. Можно сделать повторно чистку, можно молитвочки почитать, но защита стоит мощная. Он уже не неуязвимый, человек очень сильные знания знает. Скорее всего, он у мощных колдунов обучался. Здесь вавилонская, египетская магия применяется. Здесь особое подселение на мозг, как бы посадить вот такого паука, который будет держать ваш мозг в подчинении. И он будет вам внушать, чтобы вы что-то сделали неправильно, да. Пошли, намочили ноги, например, да, в холодной воде. И у вас что будет? Видите, под детородки будут болеть. Или еще что-то сделали. Сами себе навредили. Ему надо исцелиться за ваш счет. 7, 8, 9 лет он на вашей исцелении живет. Через вас исцелялся. Здесь серьезные
Потому что мы простенькое все уже давно с вами поснимали. Понимаете? Здесь остались те колдуны, которые имеют очень охеренные знания. Вот такие дела. Будет нападение у кого-то утром, у кого-то вечером. Зеленая, что у вас? Тот, кто выберет зеленую змеечку, что гремит, что стучит, что у вас на пороге стоит. Здесь духи все, ну здесь солнце, луна, семидневные все тут планеты, недельные, как бы сказать. Кольцо Юпитера, шестерка кубков переворачивается. Перевернутая шестерка кубков. Сейчас, мои дорогие, хочу понять, что это. Талисман от порчи из глаза. Пятерка мечей. Вот и здесь вы у меня все время вас глазят. Вот вам нужен какой-то талисман, блин, чтобы вас не глазили. Вот смотрите, сегодня что гремит, что стучит. Может быть у вас глаз. Кто-то вас глазит, мои дорогие. Через глаз вы можете потерять какой-то ресурс, энергию. Зеленый, вы у меня всю жизнь вас глазят. Я все время по свечам это вижу. Здесь вам нужно сделать талисман от порчи из глаза. Подумаю я об этом. Себе сейчас прям запишу. Зелененьких вечно глазят, это я знаю. Я вам поэтому все время говорю. Здесь сегодня сделайте тоже омовение, да, чтобы вас не успели сглазить. Вот тут, вот здесь 7, понедельник, вторник, среда, четверг, пятница, суббота, воскресенье и солнце, луна, вот это все перечислено. То есть вас чуть ли не каждый день глазят. Станьте как-то сильнее. Чего вы себя позволяете глазить тут? Это вы такие должны быть расхлябанные. Знаете как? Пофигисты тут. Ну-ка возьмите себя в руки, чтобы вас не глазили. Талисман от глаза надо делать. Вас вот глазят, и через это вы потом теряете свою всю энергию. Понимаете, да? Теряете энергию, да так, от глаза. Ручка даже не перестала писать. От глаза и порчи. Вас все время портят, вам все время вас глазят. Я подумаю, много талисманов, будем что-нибудь делать своими руками, талисман. Сегодня что? Сегодня грозит вам опять, кто-то вас глазить будет. А кто вас глазит? У вас или кольцо какое-то есть красивое, на которое все западают. Кольцо может быть фиолетового цвета, кольцо может быть такого синим камнем каким-то. И такой перелив у него сине-фиолетовый. Фианит может быть у вас. Все зырят как-то на ваши какие-то, на ваши кольца, на ваши браслеты, на ваши какие-то, знаете как сказать, на ваши... драгоценности, то, что вы носите. Ну, в основном фианитовая. Так, и надо талисман вам делать. Ангел-хранитель и 2 пентакля. А кто это ангел-хранитель? Слушайте, вот тут вам выходит талисман от для укрепления дружбы и от отравления. Вчера, я не помню, у кого у меня выходило, у розовых или у кого выходило. Но энергия иногда меняется. Здесь тоже бойтесь, что вас могут отравить. И кто отравить? Те, которые ангелы-хранители. Те люди из семьи, кто должны быть ангелами, или какие-то добрые люди, самаритяне, да, которые самолюбуются. Какая-то парочка, вас может отравить. Ну, а вчера выходила. Здесь кто-то на вас... Кто вы? Или вы им являетесь как хранители, понимаете? Здесь какая-то пара, мужчина и женщина, которые страшно вам завидуют.
Они могут быть и по соседству. Они могут быть те, кому вы благоволите, да, вы считаете их как, ну, с любовью к ним относитесь. Это не могут быть дети ваши. Ну-ка. Что такое, а? 2 дня хрень идет полная. Они могут быть вашими. Здесь такие люди, которые или по соседству вы с кем-то дружили. Вы для них как хранитель были, вы как из-за них молитвы читали, но они тут чихали на вас. Вот у мужчины здесь зеркало в руке, а мне видится как нож. То есть человек в любой момент может вставить вам нож. Лабиринт преодоления. Когда у вас были тяжелые... Вы вот этих людей как-то... Вы с ними дружили. У кого-то может быть это по соседству, у кого-то могут быть друзья семейные. Когда у вас были тяжелые проблемы, лабиринт, много проблем, эти люди вас оставили. Вот нужно здесь опасаться вот этих ваших людей. Или друзья семьи, или это какие-то соседи, парочка. Когда у вас проблемы были, вы вот могли за одним столом кушать, вы могли общаться, потом эти люди от вас отвернулись. И вот получается, кто вас глазит? Вот эти люди, друзья семьи или же соседи. Это не дети ваши, вы им как хранитель, понимаете, да? И они вас все время глазят. Талисман неуязвимости, зеркало Соломона. Вот здесь вам нужно обязательно иметь при себе зеркальную защиту руническую. Я вам давала же где-то, давайте еще раз начерчу. Зеленые мои, можете прям на свое тело ставить, где-то на плечики нарисовали или взяли, как этот, пластырь, на пластыре нарисовали. Я вам давала вот эту защиту зеркальную. Здесь вас глазят сутками. Ну, давала же эту защиту. Так, сейчас. Давайте. Какой? Ну, давайте вот это. Зеркальная защита на вас должна быть всегда, чтобы все, что смотрят на вас и глазят, суки, чтобы все назад им моментально возвращалось. Вот я буду чертить, а вы смотрите. Так. Вот эти рожки, ножки смотрят вправо. Здесь сверху вправо, здесь слева. Здесь справа, здесь сюда слева. Так, вот нижняя черта, верхняя черта. Вот треугольник ставим и стрелку вверх. Вот это носить на себе, кто выберет зеленую змейку. Ну я же вам давала уже это. Здесь зеркальную защиту или зеркальце какое-то в кармане носите. А на зеркальце, вот можете купить круглое зеркальце, а на зеркальце еще вот эту руну начертите. Видно вам? Надеюсь, видно. Давайте еще обведу. Что у вас глазят-то? Вы через это потери энергии. Вы потом думаете, что вы болеете, а вы не болеете, вас глазили. У вас какое-то кольцо еще есть. Какие-то соседи, какие-то друзья семейные. Которые, когда вам было плохо, они же и вас довели до этого состояния. Кого-то на работе глазят. Вот. На плечико себе начертили, ручкой можно. Врагам это не поможет, враги все таскаются, вам сразу убьет вас. Только чистым светлым людям. Зеленый немедленно начертить на себе. Или можно купить зеркальце, которое носить в кармашке. И на зеркальце тоже еще вот эту руну начертить. Понимаете? Зеркальная защита у вас должна быть. Вы в потере энергии, вы думаете, вы себя плохо чувствуете, вас сглазили какие-то соседи, какие-то друзья семейные. Здесь вам еще талисманы нужны. Ну пока хотя бы зеркалку ставьте. Вот это должно в правую сторону идти. Сверху в правую сторону смотрят. Стрелочка тоже в правую сторону. Ну не тяжело же начертить. Чего вы тут болеете? Из-за этого потеря энергии идет полная. Вы думаете, себя плохо чувствуете, вот мы заболели. Ни хрена не заболели, вас сглазили. И кто-то, кто видит вас каждый день. У кого-то это люди с работы, а у кого-то это люди, соседи. И эти люди создают вам проблемы, а потом еще же вас и глазят, что вы из этого всего вылазите.
Можете на плече начертить фломастером или чем-то. Можете взять пластырь клеющийся, на пластырь и на плечо себе сделать. Сделайте себе защиту зеркальную. Болеете тут все время, говорят. Что вы теряете энергию свою? Что еще надо знать? Будет опять кто-то вас сегодня глазить. Немедленно сделать зеркалку на себе. Можете еще купить, говорю же, зеркальце круглое. И на нем начертить эти руны. И носить в кармашке, в сумочке. Вы должны все время зеркалить вот эти поганые глаза, потому что у вас потеря энергии идет. Еще какие-то у вас есть кольца необычные, фианитовые. Вот здесь фианит у меня нарисован, но у вас у каждого мало ли что. Так, хорошо, что еще нужно знать? И вот опасаться каких-то друзья семьи, друзья, соседи, которые опять опои, окормы выходят тут. Талисман для быстрой ходьбы. Ну я что, вас талисманами должна обвешать, зеленой? Что с вами тут? Благие цели, напутствие мага. Ну вот я вам сейчас сделаю напутствие мага. Вам может быть и 50, и 60, и 70, и 80. Я вам делаю правильное напутствие. Здесь берегите себя. Видите? Напутствие мага. Понимаете, да? 9 кубков. Я стараюсь как могу, хочу вас напомнить, а вы у меня тут... Ёпа мать, что тут? Завещание сыну. Что вы там у меня? Какие завещания? Будьте аккуратны. Здесь какие-то соседи пытаются вас опоить, окормить. Друзья семейные. Сделать себе зеркальную защиту. Я вам правильное напутствие даю. Вы здесь думаете, что вы там умираете? Нет, на вас глаз всего лишь. Завещание сыну. Какое нахер завещание? Вы просто вас сглазили. Сглаз очень серьезная штука. Зеркалку на себя поставили. Но сначала умойтесь. Омовение сделайте. Полное омовение. Как вы встали в чашку, омылись. В таз собрали с себя воду, 3 святой владыка почитали 3 раза. Знаете все мою эту молитву, которую я люблю. 3 святой владыка и страшное имя твое в 3 именах. Загрузится, я потом напечатаю его. 3 святой владыка и страшное имя твое в 3 именах. Элейте сей самон. Господь, сотворивший по образу и подобию своему, и дал ему власти жизни вечной, и отпадший великим грехом, так и придет судить живых и мертвых. От глаза его гром небесный будет, поколебается твердыня земли, и разрушатся горы каменные. Так бы поколебалось тело врага моего, еретика, порченника, супостата, проклятого, грабельника подорожного, грабельника домушного, истинного и лютого врага. Трепет и ужас объемлет прах его, застонут все кости и полукости, все миги и хрящи, и мозг в костях заноет. Станет поперек горла и сердца иглами калеными врагу моему добро мое, и каждая моя боль и синяк будет его телу гноем исходить, а под кровью выйдет. Наказываю я тебя своим заклинанием на 3 месяца, на 3 дня и 3 часа, чтоб не было бы тебе супостат отныне повадно. Слово мое заклинание мастера, а дело будет от слова. Аминь, истинно говорю. Сделайте сначала омовение. Вы тут кто-то чуть ли не умираете уже. Ни хрена вы тут не умираете, это у вас просто сглаз страшнейший от соседей каких-то. От семейной какой-то пары. Ну-ка встали, умылись мне тут. Защиту зеркальную поставили. Завещание кто-то тут у меня писать собирается. Я вам напишу. Здесь глаз сильнейший. Я вам даю правильные назидания. Омылись, собрали воду, выплеснули это на улицу. Поставили после этого, поставили зеркалку себе. После этого как дела будут ваши? Потом будет, видите, талисман от исцеления паралича. Встанете, подниметесь. Вы думаете, вас чуть ли не паралич разбил, а у вас здесь сильнейший сглаз. Я вам уже 100 раз говорила, что сглаз это тяжелейший парчак. Когда человека и температура, человек может лечь и не подняться.
Здесь сегодня почувствуете себя плохо, будете думать, что опять вы тут чуть ли не умираете, вас тут попортили. На самом деле вас сглазили очень сильно. Кто-то даже может лежать. Поднимаемся, снимаемся, омываемся, ставим себе защиту. Подумаю, я, может быть, чистку еще вам дам специальную для сглаза, чтобы можно было ее часто делать. Зеленые. Никто тут не умирает, потому что это всего лишь сглаз. Но он очень тяжело проявляется. У кого нет энергии, идти неохота никуда. Глазят. Уже сказала, что сделать. Подумаю над тем, что делать. У вас всегда вечно с глаз у вас вылазит. Так, смотрим. Фиолетовая. Что у вас сегодня гремит, стучит? Почувствуйте, зеленая, сегодня себя плохо. Встали, умылись, омылись. Начертили зеркалку на себе. Зеркальце купили. Защищаемся. Никто не умирает. Здесь просто с глаз и очень тяжелый. Так. Что здесь? Фиолетовая. И идет, что тут? Восьмерка мечей. Перерождает четверка жезлов. Сейчас, секунду, я думаю, что это такое. Верховный жрец какой-то пытается через вас переродиться, да? А ну-ка, что это? Сейчас, секунду, не понимаю до конца. О чем здесь речь? Поясните мне. Здесь говорят о том, что мы с вами делали чистку, да? Чистку, заваривали кашу через огонь, да? Вы ребенком, здесь показывают, что вы когда-то с детства, да? Вот вам 12, 13, 14, ну, может быть, даже 15 лет, когда вам закрывали дороги на любовь. На любовь. Сейчас у вас открываются дороги на любовь, к вам должен прийти ваша пара. Здесь вы госпожа и господин. Но у вас с детства были закрытые дороги. Кто-то из рода могли там дядьки со своими женами, тетки со своими мужьями, заловки со своими зятьями, да? Ой, тещи со своими тестями, свекрови со своими свекрами, тетки ваши, материнские, тут родня вам закрывала с детства дорогу на любовь. Сейчас мы с вами открываем. У вас что? У вас здесь, скорее всего, чистка идет, мои дорогие. Причем с детства. Да. С детства родовая тут чистится. Что нужно еще знать? Здесь какой-то мужчина когда-то к вам приходил, который сразу имел камень за спиной, да? Камень за спиной, вы с этим человеком могли детей иметь. Мужчина у вас тут был такой, знаете, может быть, он у вас и не кавказский парень, но горячий, заполошенный парень был. Мать-Земля сейчас встает. Вера. Вот то, что мы с вами делали, да, смотрите, помните чистку крайнюю? Когда она своего сына скинула, да, Гефеста в море. Вот здесь как будто мама не принимала. Даже, возможно, здесь вас кого-то мать не принимала. А здесь будет принятие родом вас. Видите, здесь какие-то дележка имущества. И вам говорят, с детства у вас идет чистка. Дележка имущества, вас не принимали в роду, вам, ну как, вообще вас отодвинули и вообще забрали все. И с вами род семерку мечей. Сейчас будет признание рода вас, признание родом. Вы много работ провели, но я не знаю, нужно ли это вам сейчас уже. Здесь родовые заказывали на вас целые шабаши, чтобы вас отдалить, чтобы вас не принять. Сейчас будет принятие вас родом. Вот то, что мы с вами делали крайнюю чистку. И через это к вам идет, может быть, не сама мать, даже мама, если мертвая или живая, может быть, мама вас принимала, но маму, когда была беременна, ее не хотели, отцовская родня, да, и это тоже было отвержение вас еще в животе матери. Может быть, здесь не сама мать, а родовые, да, а у кого-то сама мать. Есть такие люди у меня, у кого мамы очень жестокие. А у кого-то мама, когда была беременна, там с отцовской стороны не принимали, с материнской стороны не принимали.
это было отвержение вас в чреве матери ребенком еще. То же самое, что род отказался и выбросили на обочину, как говорится, дороги. Закрыли все дороги на любовь, к себе закрыли. Если там у вас был жестокий мужчина или у вас были, у мальчиков были какие-то тяжелые обстоятельства, да, когда кто-то на вас нападал, то здесь помощи не было от рода вообще, от слова вообще. Темные за вами все время наблюдали, как вы проходите свою трансформацию. Здесь темные наблюдали, темные оберегали вас от ваших же родовых. Вы ребенок, которого оберегают определенные сильные духи. За вашей родней сейчас гоняется очень дикая охота началась на вашу родню. Здесь кто-то из родовых, знаете как, или даже сами боги примут вас, признают вас сильным человеком. Здесь у кого-то даже, возможно, это не родня. Признание вашей силы будет божественное признание вашей силы. Вы переходите на новый уровень магический. А за вашей родней, кто вас ребенком тут унижал, уничтожал, за ними идет сейчас что? Дикая охота. Каждого из вашего рода, кто вам причинял зло, вот множество духов, которые найдут их. Которые найдут их и причинят им все то, что причинили когда-то вам. Понимаете? Здесь даже бы я сказала, что это не сам род вас принимает, что это мать Гера принимает, да? Чтобы вы дальше могли двигаться, перейти на новый магический уровень. Кто делал мою крайнюю чистку? Снятие арабских крестов, ошейников, невидимых блоков, закрытие. Здесь божественная сила, материнская божественная сила, боги материнского порядка, да? Гера, Рея, Фрея, тут госпожа у меня идет, Ошун, Геката, богини матери, которые... Фортуна, кстати, Фортуна вас принимает, понимаете? Здесь как будто принятие идет богами вас. Принятие. Я бы даже сказала, это божественное принятие вас. За вами все время темные наблюдают. Вы тут миллион прошли испытаний в своей жизни. Сейчас за каждым из вашего врага, на каждого вашего врага, на каждого вашего кровника, тысячи духов, идет дикая охота за вашими врагами. То есть найдут каждого. Королева мечевая. То есть мой призыв был. Я иногда выхожу в жезловых энергиях, я иногда в жрицей выхожу, а иногда я как боевой практик-маг. Ну, то есть, когда нужно, я в каких-то определенных энергиях бываю. У вас идет принятие, даже я бы сказала, божественной энергией, божественными матерями, что вы сила, что вы прошли свои трансформации. Здесь наказание всем вашим врагам идет. Все-таки я больше скажу, это не род. Это принятие вас божественной энергией в свой пантеон, чтобы вы становились жрицами, жрецами, чтобы вы, вот здесь кто смотрите, фиолетовый, кто со мной делали чистку, ну здесь мне чистку мою показывают, что я вам могу сказать? Вы переходите на новый уровень, через меня, через мое жречество вас принимают, чтобы вы дальше двигались. Переход на новый уровень магический, я бы так сказала. Это все-таки не родовые. Нет, видите, не родовые. Это божественная энергия воспринимает свой, как сказать, в пантеон. То есть вы можете быть, переходит на другой уровень. И у вас открывается на любовь в дороге. То, что это с детства вам закрыли. Здесь будут ваших и врагов, ваших любого кто. Даже родню, которые с детства вас тут не давали вам любви, блокировали, крали, ни денег не давали, лишили вас имущества, наследства, денег родового. Идет всем наказание. Здесь принятие вас божественной энергией. Божественными матерями, как бы, знаете, покровительство над вами. Здесь кому-то даже, возможно, не нужно чистить родовую. Здесь каждый поймите сейчас, потому что если вот род, только берите те, кто род вас унижал с детства тут, отдавали в
откупные дети были для рода. Кого лишили имущества, кого денег лишили, кого наследства лишили. Здесь лишение наследства. Здесь, возможно, надо запечатать родовую и больше ее не чистить. Здесь больше боги принимают, вас берут под свое покровительство боги матери. Фортуна, Рея, Гера, да, Фемида, Геката. Ну, у каждого. И Фортуна в основном здесь еще будет. И Рея. И что еще? Сейчас я посмотрю. Скорость, талисман. Вы ускоритесь. Здесь вот знаете что? Здесь кому-то говорится, что перестань чистить родовую программу. Если тебя в роду материнская, отцовская ветка, здесь вот два рода как будто не принимали. Здесь берите только те, кого бы не принимала материнская, отцовская ветка. Понимаете? Здесь говорится, ты ускоришься, тебе всей жизни не хватит, чтобы пройти все трансформации, которые, все зло, которое натворили люди из рода. Тогда скорость, талисман для быстрой ходьбы. Тогда ты ускоришься, все у тебя быстрее откроются все дороги судьбы. Талисман для укрепления дружбы и от отравления. Здесь тоже быть аккуратными, потому что те, кто у вас покрал имущество, вам не дали, здесь тоже за вами охотятся. Понимаете, здесь принимают вас боги и покровительство над вами темных и светлых, и божеств. Здесь быть аккуратны, если у вас, опять же, у кого-то есть какие-то, вы в судах, талисман, а вот отравление, понимаете? Ну, за вашими сейчас врагами идет дикая охота. Дождя, града, бури. Сейчас. Предметы для вызывания духов перекрыты. Здесь кому-то нельзя заниматься вызовом духов. Если кто-то из вас занимается, не всем это позволено. Личный ангел-хранитель. Здесь вам нужно защищать свои... Кому-то здесь запрещается, а кто-то здесь вызывает духов, а вам нельзя. У вас еще нету допуска к этому. Перевернутая карта вызова духов, мои дорогие. Кому-то не разрешается. То есть кто-то хочет перескочить здесь, знаете, с одного уровня на другой. Так нельзя. Вот перевернутая карта. Духов вызывать вам нельзя кому-то тут. И еще пока. Сначала вы уходите, вот знаете как, вот у меня даже жречество, я уже давно под покровительством богов, то есть я уже давно вот этот уровень перешла, да. Не потому что я великая, я просто вам поясняю, как это работает. Вот здесь вы сейчас идете под покровительство богов, и они вас сейчас защищают. Вызывать каких-то духов пока вам нельзя, запрет стоит. Над вами сейчас берут покровительство боги, у вас есть свой личный хранитель. И этого пока достаточно, не лезьте пока в вызов духов. Магические фигуры, круг защиты, пока сюда не лезть. Видите что? А если вы не послушаетесь? Кольцо Меркурия у вас перевернется, общение у вас заберут. У вас заберут возможность работать в магии. Кто-то тут без дозволения лезет. Вам нельзя еще лезть по вызову духов, понимаете? Кольцо Меркурия у вас перевернется. Здесь кто-то не прошел один магический, да, ступень, лезете в другую ступень. Четко сказано, не лезть, иначе вам закроют способности вообще. Сейчас вы переходите на какой уровень? На тот уровень, когда вы все равно поднимаетесь на одну ступеньку выше. Здесь вы у меня всегда практики. Сейчас вас темные защищают. Защищает богиня и Рея, и Гера, и Ошун.
Юманджи, да, кого мы вызывали. Но здесь поостерегитесь вызывать духов. Вам перекроют вообще, Меркурий полностью перекроет. Меркурий сейчас в противодействии, да, он у нас стоит. Вам перекроют, Меркурий это общение, это социум, вам все перекроют. Не лезьте по вызову духов. Еще не время вам. Когда придет время, вам скажут. Сейчас у вас хранитель есть. Сейчас боги матери, божества матери вас принимают. Наказываются все ваши враги. Поостерегитесь вызовами духов. Ясно? Иначе перекроют вам все знания. Не лезьте в тяжелые. Пока вы на этом уровне остаетесь. Но опять же, это выше ступенька, чем вы были. Если кто-то начал какие-то тайные знания по вызову духов, не дай бог вам все перекроют. А почему вам нельзя? Потому что вы еще... Давайте спросим, почему нельзя вам духов тут вызывать еще? Не лезьте сюда. Вы, скорее всего, энергетически еще не готовы. Кольцо от глазных болезней. Ну, у вас могут быть и... Почему нельзя? Потому что ваша энергия, глаз не выдержит еще ту с глаза. Вы можете буквально ослепнуть, понимаете, да? Смотрите, здесь жесткое предупреждение. Не лезьте к духам, не вызывайте. Что-то с глазами будет. То есть духи они являются, вы не сможете вынести, энергетика ваша не вынесет. Да, все дни недели и Марс, и Юпитер, и Солнце, и Луна, все пока против того, чтобы вы лезли в вызовы духов. Вот я вас предупредила. Здесь вы под защитой богов, божеств материнского порядка. У вас есть хранитель, да? Вы сейчас восстанавливаетесь, ваших врагов наказывают. Не лезьте к духам, не лезьте, не вызывайте никого, ни добрых, ни злых. Пиздец будет, если полезете, перекроет. Вы еще не в состоянии, кольцо злых духов. Иногда вызывает одного, приходит другой, чтобы вас покалечат. Короче, здесь предупреждение кому-то из практиков, чтобы не лезли, иначе просто вас покалечат. Вы еще не в том состоянии, вы не восстановились, и вам еще нет доступа вызывать духов. Ясно? Здесь у вас сейчас боги, силы наказывают ваших врагов, причем наказывают даже ваших родовых. У вас есть хранитель, вам надо заниматься своими делами, восстанавливать энергетику, но ни в коем случае не лезьте в вызовы духов, иначе с глазами что-то случится. Все. А также вашим врагам предупреждение о том, что вы сейчас под защитой мощно, и вам не лезть. Кто-то тут полез у меня в новые знания и пытается это изучить. Капец, вам не время. Здесь сейчас наказываются враги, родовые, всякие враги. И ковины, и сколько бы их там не было людей. Не лезьте в вызов духа, ослепните, четко и ясно сказано. Я вам должна была это предсказать. Я должна вас предупредить. Вы еще не готовы, не на том уровне, когда вам дали доступ. Если вы лезете в какое-то обучение, остановитесь. Вот такое предупреждение. Но здесь у вас мощное наказание идет всех ваших врагов. Вы на новый уровень все равно перешли. Но не перепрыгивайте эти ступени. Здесь кому-то надо остановиться, не родовую. Если у вас с материнско-отцовского рода, фиолетовый, кто выберет, с материнско-отцовского рода вас уничтожали, перестать делать чистки родовых. Чистите себя. Но нужно вам проговорить, что вы... пространство, вы практики знаете, как это. Просто вам надо сказать, что я больше не несу карму за свой род. По материнской или отцовской ветке. Все, что они натворили, пусть несут сами. И тогда у вас быстрее откроются все двери. И тогда быстрее вы перейдете на новый... Вы уже перешли на новый магический уровень. Но у вас все откроется. К вам любовь придет, деньги придут, все придет. Но здесь нужно это проговорить. Но имейте в виду, те, у кого и там, и тут вас не принимали. Вот такое сегодня. Было предупреждение для всех. Что у нас стучит, гремит, я уже все вам рассказала. И опять же, если враг ваш будет дальше вызывать духов на вас, да,
Это и вам предупреждение, чтоб не лезли. И у вас защита божественная стоит. Если враг будет вызывать духов, враг тоже ослепнет. И вы не лезьте пока к духам. Не готовы вы еще. Услышали меня, я должна предупредить, а что вам делать, вы каждый уже выберете сами. С вами я, Амира, и мой канал Амира Таро. Ценю, уважаю и обожаю всех. Слушайте, я же хотела... Ну все, я уже достаточно сказала, тогда здесь не буду брать уже подсказки, я уже много вам всего рассказала. В другой раз возьмем.